Что стучит, что гремит, что на пороге стоит. Давайте посмотрим, что стучит. Мужчина стучит. Мужчина, король пентаклей. Обеспеченный такой человек. Вот для женщины действительно в жизни скоро появится мужчина. Он уже где-то есть, он уже, может быть, вас заприметил. Возможно, вы с ним работаете, может быть, пересекаетесь в деловой сфере, а может, вас познакомят родственники. Вот такой, с таким мужчиной у вас будет общение. Ну, для кого-то это будет деловое общение, для кого-то, может быть, и личное. Что гремит? Что гремит? Ну, паж кубков. Приятная новость гремит, известие приятное. А может быть, приезд какого-то молодого человека. Возможно, это и ребенок ваш приедет. А может быть, просто вы получите очень-очень добрую весть, которая вас обрадует. А что на пороге стоит? Что на пороге стоит? Ух ты, десятка кубков. Знаете, такое счастье. Уже на пороге стоит счастье. Полное счастье. У всех оно разное. Но это счастье принесет в вашу жизнь состояние уверенности и стабильности.